Здравствуйте, меня зовут Роман, это канал Чернолесье, и сегодня я покажу, как организовывать маленький костерок, который называется костер-плита или костер-пятиминутка. Значит, этот костерок уместно организовывать на небольшом привале, когда нет необходимости в большом костре, который требует больших усилий, большого количества дров и так далее. А вот когда мы организовали небольшой привал получасовой, и нам нужно закипятить воду в посуде с плоским дном, например, армейский котелок, закипятить воду, себе заварить чайку там или что-нибудь приготовить по-быстренькому, покушать, перекусить и дальше отправиться в путь. Вот сегодня я покажу, как организовать такой маленький удобный костерок. Вообще идея создания такого ролика у меня появилась после того, как я увидел в интернете такую штуку, которая называется походная турбопечка. То есть это такая небольшая вот штука, печка. Там многие варианты из них идут на батарейках с вентилятором, который там создает турбонадув, там супер тягу создает. Вот, и эта печка, она предназначена как раз для посуды с плоским дном, значит, которая, возможно, там не имеет дужки, которую можно повесить на поперечину. Вот. И на такую, в общем-то, печку вот можно там поставить кастрюльку какую-то и в ней закипятить воду и приготовить там что-нибудь покушать. Так вот, я, может быть, что-то не понимаю, но зачем брать вот такие вещи с собой в лес, в поход? Вот это мне напоминает такой момент. Вот у меня есть товарищ, и он идет в лес с собой, там, с палаткой, с ночевкой, и берет с собой дрова. Вот, ну, мне это трудно для понимания, то есть, причем не на кемпинг там какой-то, там, где нам нужно платить там за стоянку, вот просто реально идет в настоящий лес, он в машину, в багажник ложит дрова, и вот так вот он ходит в поход. То есть вот эти ситуации, они, какое-то я между ними нахожу сходство, вот, что брать с собой в лес дрова, что брать с собой такую вот походную турбопечку. Еще это вот похоже на то, что дети, они... им нужны игрушки, у них есть потребность в игрушках. И вот дети вырастают, а потребность это остается. Но единственное, что только игрушки становятся дороже. Я вот себе даже сделал этот скриншот. И вот здесь, значит, преимущество походной турбопечки. Значит, первое, многократная экономия дров в походе. Ну, то есть, где еще экономить дрова, как не в походе? Значит, легкость разжигания. Легкость разжигания, то есть не добывание огня, а разжигание костра. Ну, если у человека есть проблемы с разжиганием костра, то, я думаю, в лесу ему делать нечего. Значит, терпимость к сырым дровам. Терпимость к сырым дровам. То есть, там горят лучше сырые дрова, ну, за счет, вероятно, того, что есть поддув. Ну так не берите сырые дрова. Всегда даже в сыром лесу можно найти сухие дрова, свалив сушину прямостоящую, раскрыжевав ее топором, разрубив, она всегда внутри будет сухая. Какие проблемы? Значит, высокая скорость закипания. А мы что, куда-то торопимся в лесу? Заменяет таганок, подставку под котелок в скобках. Ну то есть вот такие вот очень сомнительные преимущества в этой турбопечке. Но я уверен, что эти преимущества не являются достаточным основанием для того, чтобы приобрести себе вот такую вот штуковину. И вот сейчас я расскажу про костер-плиту, который является лесным аналогом вот этой вот турбопечки, но при этом за него не нужно платить неоправданно высокую цену. При этом его не нужно таскать с собой в рюкзаке как балласт. И в то же время на нем точно так же можно быстро готовить, быстро кипятить воду, быстро организовывать его. Вот. И при этом не потратить большого количества сил и времени. Вот я нашел в лесу сушку подходящего диаметра. Вот. Не толстую. Сейчас ее свалю. Значит, по наклону ствола определяем вектор падения. Вон, ну, мало того, что мы учитываем наклон ствола, мы еще смотрим, есть ли коридор
то есть чтобы она у нас не зависла на соседних деревьях. Ну вот я вижу, что есть коридор, буду валить ее в том направлении. Подрубаю сушку. И с другой стороны подрубаем уже чуть выше. То есть вот этот клин определяет направление падения ствола. С другой стороны подрубаем чуть выше. И вот тот, кто валит деревья бензопилой, кто работает в лесу, он знает, что вот этот вот недопил, ну в нашем случае недоруб, он держит ствол и определяет направление его падения. Толкаем. Когда сушка наша падает, не отходим назад и не отходим в сторону. Отходим под 45 градусов противоположно вектору падения ствола. Потому что есть вероятность, что ствол сыграет. Камель может подкинуть и отбросить либо назад, либо в сторону. Поэтому ни в сторону, ни назад не отходим, а под 45 градусов противоположно вектору падения. Сейчас осень, вот дождливый сезон, и вот шли дожди, поэтому нижнюю часть мы брать не будем, потому что из земли она впитывала вот эта часть влагу, она будет влажной. Мы возьмем немножко часть, которая повыше. Вот отсюда, например, начиная. Возьмем вот эту часть. Сейчас мы раскрыжовываем ствол. То есть, когда мы рубим дерево, рубим его не прямо, а рубим обязательно под углом. С одной стороны, с другой стороны. Вот. И для того, чтобы топор не вошел в землю, можно немножко ствол подвернуть и аккуратненько дорубить. Вот мы берем два фрагмента, убираем сучки, если они есть. Сучки убираются для того, чтобы вот эти два бревнышка лежали плотненько. Далее убираем сырой мох в том месте, где у нас будет костер. И ложим бревнышко. И здесь немножечко убираем земли. Совсем чуть-чуть. Вот для того, чтобы создавалась тяга. Значит, вообще сами бревнышки, они вот лежат на вершине, а вот здесь уже немножко пониже места. Значит, почему этот желоб не должен быть большим, то есть глубоким? Если он будет глубоким, здесь не будет жара. Поэтому мы его делаем не глубоким. Вот. И, соответственно, здесь будет и жар, и будет создаваться тяга. Далее убираем кору. Кору не надо убирать со всего бревна, бревнышка, только с одной стороны, с той стороны, на которой будет разводиться костер. И немножко затесываем. Затесываем для того, чтобы огонь лучше взялся. Вот. И к тому же мы получаем щепу.
Вот я заготовил немножко щепы со сваленного ствола. Ну, сейчас будем разводить огонь. Значит, берез в этом лесу нет, для того, чтобы нам бересту в качестве растопки использовать. И поэтому я вот буду использовать сосновую смолу, которой в сосновом лесу предостаточно. Поджигаем лучинку. И подносим кусочек смолы к ней, к огню. Смола начинает таять. И вот этой талой смолой натираем лучинку. У нас получается смолячок. Далее наш смолячок ставим к остальной растопке и продолжаем держать смолячок над огнем, чтобы он туда капал. Таким образом мы делаем наше пламя стабильным. Далее подкладываем растопку покрупнее. Значит, несмотря на то, что лес сырой, осенний, растопка сухая. Почему? Потому что она находилась в середине сухого ствола. И вот с одной спички у нас появляется хорошее стабильное пламя. И вот мы подлаживаем второе наше затесанное бревно. Вот между ними продолжает гореть наша растопка. Наливаем в котелок воды. Накрываем котелок крышкой. Так вода в котелке закипит еще быстрее. И ставим наш котелок как на плиту. И ждем. Здесь воздух наполнен и даже пространство бессмысленным запахом леса. На лавке, качаясь отлева до права, сидит неизвестная мне поэтесса. Наш костер горит. Идея заключается в том, что растопка передает жар на наши два полена. Они загораются и начинают гореть наподобие плиты. Вот и получается такой маленький костер-плитка. Или пятиминутка, потому что его очень быстро организовывать. Бабе лето, желтый листвы костерок, дай мне в бою не намокшего кремня плавный ружейный курок. И вот прошло 9 минут, и я уже слышу, как в нашем котелке кипит вода. Вот.
9 минут нам понадобилось на то, чтобы закипятить котелок воды. При этом хочу заметить, что бревнышки наши фактически не прогорели за эти 9 минут. И их еще будет достаточно для того, чтобы заварить какую-нибудь крупу в этом котелке. Вот. Ну, если бывает так, что лес очень сырой, эти бревнышки неохотно схватываются. И тогда понемножечку подкидываем щепочки, растопочку, которые берем вот из нашего сваленного сухостоя. Вот наш костер-плита, который выглядит как самая настоящая плита. Вот он горит уже 25 минут. Но летом в сухую погоду, когда древесина сухая, он быстрее немножко прогорает. Но все равно этого времени достаточно, чтобы закипятить воду, сделать себе чай или приготовить что-нибудь незамысловатое перекусить. Вот с этой стороны заходит воздух под костер. Вот. И происходит такое равномерное горение. При желании на этом костре может поместиться даже не один котелок, а несколько. И в заключении. Не тратьте деньги на вещи, которые вам не нужны. И вместо вот такой вот чудо-печки купите лучше нормальный топор, функциональность у которого будет гораздо шире. Не нужно возводить в культ вещи. Культом для вас должен быть ваш навык и ваши морально-волевые качества. И не забывайте тушить за собой костер. Это был канал Чернолесье. До свидания.